росший Ага. Всем привет. Давно не записывал видео, не записывал никакого контента. Сейчас решил. Как раз с семьей в аэропорту. Семья. Летим в Баку. В Баку давно не был. На самом деле почти 9 месяцев не был в Баку. Доеду в Баку, побреюсь. Из Баку я запишу видео по поводу планов. В апреле я откатал здесь скуп. Собираюсь в начале июня полететь в Калининград на серию. И если получится, дальше в Сочи. Как раз летим над Аланией прямо сейчас, которые многие из вас любят, многие из вас знают. Зака? Пока летим, я читаю книгу Юваля Харари «Сапиенс». Всем очень-очень советую. Это твоя книга? Да. Как она вдруг твоей стала? Вот так. Смотрите, какая красота. Какая красота. Угу. Папа в том времени. Какая красота. Какая красота. Вот, в этих условиях надо. Как жить? Вот что тебя. Леса, леса, леса. Ага. Nasıl? Niye taktın bunu? Neydi be? Всем привет! Лечу из Баку в Стамбул, из Стамбула в Москву, из Москвы в Калининград. В Калининграде скоро увидимся. Будем катать Амбер Покер Тур. Настроение отличное, настрой суперский. Так, я уже в Стамбуле. Холодно, ну прям прохладно. Я в длинных рукавах и все равно холодно. Жду сейчас трансфера в отель. Так, я пришел в свой номер, который... Это отель на территории аэропорта Сабиха Гөкчен. Интересно, что я не в курсе отеля, поэтому не летал через Сабиху, летал в основном через Стамбул аэропорт. Сейчас я узнал об этом, что здесь есть отель, очень круто, очень удобно, никуда особо из аэропорта выходить не надо. В стамбульскую пробку я сегодня точно не собираюсь, так что я сегодня в отеле. Вида особого нет, видно такой полулес и стройку. Вот идет строительство станции метро. Куда я держу путь? Какой у меня маршрут? Еще раз. Я прилетел из Баку, завтра утром вылетаю в Москву, из Москвы буквально через 2-3 часа улетаю в Калининград. Завтра вечером уже буду в Калининграде. И, естественно, там мы с вами увидимся. Калининград вообще, зачем я туда лечу? Если кто не знает, там будет проходить Amber Poker Series. Она довольно-таки популярная у ребят, живущих в России. Я туда еду в первый раз. В Калининграде, в бывшем Кёнигсберге, я не был еще никогда. Для меня это будет новый опыт. Но я с удовольствием ожидаю этой поездки. А оттуда никуда особо не сворачивая, я лечу через Москву. 2 дня я останусь в Москве. Я лечу в Сочи на SPF. Да, я соскучился по SPF. И наконец я снова посещу красным полям. Так, дальше важный момент. Сегодня вечером наш покаровец, парень, будет выступать в 530-м мейне на, по-моему, 530-й мейн на ГГ WSOP Series на финалке. Это Себас. Будем за него болеть, и я буду одним из комментаторов этой финалки на внутреннем стриме Покар. Будем вместе болеть за первое место, если я не ошибаюсь, порядка 650 тысяч. Так что мы снова тащим. Пришел в садик отеля поужинать. Правда, погода по-прежнему не самая хорошая, но все же. Позже очередное приключение Агарази при поездке на покерную серию случилось. Следующее, я должен был лететь через Москву в Калининград.
до Москвы я не долетел, потому что рейс отменили. И отменили все рейсы вообще в Москву с Турции. Соответственно, я был уверен, что все, ничего не получится, и я еду домой. В последний момент меня торкнуло, я взял билет в Минск. Проблема в том, что из Минска, опять-таки, я в Калининград попасть не могу. Соответственно, я прилечу в Минск и, скорее всего, останусь там до завтра, может быть, послезавтра. Сейчас я уже не в Сабиха Гөкчен, сейчас я уже в аэропорту Истамбул. Сложно, очень сложно. По сути, маршрут у меня получается следующий. Баку, Стамбул, Минск. Дальше Москва, Казань или Питер. И только потом Калининград. Приеду я, скорее всего, лично уставшим. Первые дни, значит, не буду катать. Ничего не поделаешь. Всем привет, друзья! Сегодня ночью вылетаю все-таки в Калининград. Сейчас в Минске, на Минском море. Отдыхаю с друзьями. Вроде все хорошо. Так что, дай бог, скоро в Калине увидимся. Спешу обрадовать тех, кто все-таки меня в Калине ждет. Я уже в Минском аэропорту и через буквально час улетаю в Казань, а оттуда из Казани уже в Калининград. Так что все хорошо. Ждите меня, я скоро приеду.